Всем запись уже началась. И всем привет, ребята, вы на канале Молик. И сегодня у нас прохождение Агуза Хоррор. Я выставил видео, где я знакомился с этой игрой. Сорян, что долго не было постов. Пил квас. Да, я пил квас. Ну, меня реально один день. Короче, я узнал то, что здесь есть секретки. И когда я ее пройду, я вам реально покажу. Только без своего голоса. Это будет очень печально. И я знаю, тут уже прохождение. Иди сюда, я Стас Борецкий, ёпта, Блин. Паскуда! Димочка, Нагиев, приедь, помоги. Я чую смердящего гускаря. Тварь! Ты! А ну убери свои сальные пальцы, это не твоё, мать! Я трезвый. Мой рекорд был 8 и очень, к сожалению, но жалко, что я не набрал 10. Я чую смердящего гускаря. Он я еще вижу банан. Так главное, чтобы наш шеф вообще не видел. А где мой шеф-нож? Ну-ка быстро вышла оттуда. Так, стой. Какой ублюдок посмотрел бойцовский клуб и нассал луковый суп, я спрашиваю. Фух, пока что не так ушел. Ребята, это реально хоррор. Но было страшно, когда он был сзади. Это реально. Чебупели норма обычная, а вот с ветчиной и сыром хуйня. Согласен. Мне не нравится фильм. Так. Давайте возьмем ножик. Я не пойму. Хлеб с майонезом это не блюдо и шаг. Блин. Так, пока что он за нами не идет. Это очень хорошо. Давайте вот так ставим, потому что... Ах, шеф. Продажа бананов, блин, это реально осуждаю, шеф. И за маты, короче, из-за всего. Ну то, что у меня... Обал. Так, А ну убери свои сальные пальцы, это не твое. я знаю. Надеюсь, я попаду. Да ебаный главпродукт. А ну убери свои сальные пальцы, это не твое. Угу. Петушара! Да, я знаю. Ах ты кишечный паразит! Так, не надо, реально. Берем бутылку. Ой, чё? Вот.
Давайте возьмем того. Нарезал перец для рататуя с соломкой. Так, покажем там. Чебупели норм обычная, а вот с ветчиной и сыром хуйня. Иди сюда, к папочке. Ага, попался шеф! Ребята! Шеф долбаный. Ребята, я реально сейчас буду спидранить. Сейчас. Долбаный шеф. Когда сказали, что поезд едет в СССР, чтобы приехать. Срочно нужно ответить. Вы бы приехали? Пока шеф меня не убил. За шаурмой, наверное. Ринки. Так, тут уже красный. Таёки, зелёные слоники и Ребята, я уже нашел наклеечку. И красный ключик. Красный ключик. Красный ключик и синий ключик нам очень понравилось. Так, смотрим на что. Сейчас папочка всех накормит. Так, смотрим, пока он там зайдет. Папа будет готовить алкоголь. Возьмем, короче, вот этот. Пока что. У Айнуры-то ничего такие титьки. Возьмем тарелку. Давай. Инвалид, иди, сгоните за шаурмой, наверное. Ринки. Сейчас мы будем готовить фритату. Тату. Нет! Ребята, тут Девочки, можно тащите. спрятаться. Папа будет готовить алкоголь. Где этот полупокер? Короче, убираем вот это. Нахуй мне ваши ашкуди? Где мои сигареты? Фух, ребята, я знаю два места, которые можно спрятаться. И я думаю, лучший вариант это спрятаться вот здесь вот. И вот здесь в уголке прятать. Где Айнура? Дайте мне Айнуру! Я хочу Айнуру! Я просто дерьмище пьяный, блядь! Ну, реально убирай. Папочка будет готовить. Почти отклеил наклейку. Кто не понял суть? Нам нужно собрать 10 наклеек. Посмотрел бойцовский клуб. Нам нужно собрать 10 наклеек. Я спрашиваю. И выбраться. Да. Так, я уже нашел 5. Я умею считать. Вот так вот будет лучше. Так, 5. А какой инвалид нарезал перец для рататуя с соломкой? Где этот каловый? Короче, нам нужно вырубить шефа. Димочка, Я вот здесь, ноги. кстати, надо. При, помоги. Угу. Так, тут уже два лежат банана. Шмур. Ага, попал. На. Причем просто имба. Убежать, убежать.
Ребята, почему нету такого способа, что типа вот он вас испугал, вырубил его и все, он тебя отпускает. Почему такого не придумали, пожалуйста? Реально. Это же гениально просто. Простите за звук. Просто звук снимали через жопу. Ну реально. Зато не пешком. Ну да. Кто тоже делал GTA San Andreas? Ну просто реально я не успевал. Там что-то какой-то миссии, я брал такси. Так, возьмем, давайте бутылочку. Находим банан. Золото. Находим банан. Опа, уже 2 банана есть. Нет, упусти. Это был не банан. Ладно, вот банан. Нам надо срочно открыть кладовку, потому что там можно спрятаться нормально. Только посмотрел бойцовский клуб и нассал луковый суп. Я спрашиваю. Тварь, ты! Блин! Ну, Шеф! Блин, шеф, я его ненавижу. Как играть опять на пиратке? Никогда не скачивайте пиратку. Если вы не хотите там... Вот скачайте GTA 5, а на самом деле скачал какой-то GTA San Andreas или Vice City. А где мой банан? Сейчас я тебя вырублю бутылку. Димочка, Нагив, помоги. Так, 1 банан нашел. Эй, ты. Какой инвалид нарезал перец для рататуя с соломкой? Так, уже 2 нашел. Блюдо дня сегодня. Сало из жопы Максима Лаврова. Лаврова? Петушара. Чел, этот прицел просто имба. Ну реально. Его, оказывается, можно сковородкой вырубить, так не просто. Блин. Куда ты побежал? Да блин. Агузак, твои баланды только мух травить. Да блин. Будешь меня жрать 10 кило куриной кожи. А где красный ключ? Так, пока что уйдем. Нам нужно взять что-нибудь. О, Роман. То, что было в тарелке в зеленом слонике, и то вкуснее. Агузак. Зачем ты так набухал? Ребята, реально сделаем красный ключ. Петушара! Нет, ты. Я понял, наверное, где. Короче, он здесь. Нет. Агузак, папочка будет готовить. Реально. Да куда нужно целиться, чтобы он вырубился? Сам-то. Тварь! Ты! На место Спасибо. положи, пошла селедочка. Так где реально этот красный ключ? Ну-ка быстро вышло оттуда, шваль. А вообще, садимся, шваль, я больше не пью. Это надо.
Я реально не знаю, где красный ключ. Девочки, тащите выпить. Папа будет готовить алкоужин. Где этот полупокер? Я просто деревенщик пьяный, блядь. Я трезвый. Так, нам нужно спрятаться от него. Димочка, Нагиб, иди-ка ты нахуй. Нам нужно, чтобы он пошел на улицу. Погнали. Нам нужно, чтобы он пошел на улицу, и нам нужно найти красный ключ. Я слышу. Этот полупокер. Обратно на улицу. Я уже нашел 2 банана. Вы где этот припоцанный? В парках городских тюльпаны зацвели. А я вижу его. Я чую смердящего огурца рядом. Ребята, я чую то, что я скоро выберусь. Я не знаю, где чертов кухня типа сталкер. Я реально не знаю, где может быть красный ключ. Русские телефоны. Айфоны. Короче, нам нужно еще код. А, Димочка, Нагиб, иди-ка ты Не задолбал. нахуй. Я возьму. Давай. Какую группу уважаешь? Включите мне Цоя, Цоя. Девочки, тащите выпить. Папа будет 6, готовить алкоголь. 6, 4, 5, 5. Ну что инвалид на самом деле приводит все делать самому. 6, 4, 5, 5. Чё? Ребята. На место положи фашмак селедочный. Ребята, это серьезно? Я выход нашел? Нужно больше мяса бомжей. Нужно отклеить еще 10. Вот он! Я нашел! Ребята, я нашел. Оказывается, надо еще найти и код, чтобы пройти. А, нет, мы не сюда зашли. Надеюсь, шеф еще на улице. Давай быстрее. Чую смердящего огурца рядом. Я нашел 2, получается. Там еще. Я отклею этикетку с моего члена. Ладно. Так, возьмем лучше банан. Ты сегодня опоздал на полчаса. Из-за тебя 2 клиента Блин, лишились нет, я не кислорода. хочу на улицу. Накорми бойца, мать! Так, он там. Что инвалид на самом деле приводит все делать самому. Тимьян и розмарин. Мать твою, мандавошка.
Ребята, стоит Чё, не мышник, да? ВДВшник. Все, я спрятался. Я спрятался. Зоя, мне включите! Можно найти этот банан. Где это сделал? Ребята, я скоро пройду, я чувствую. Мы рассекретим все концовки, все просто. Ребята, я вам реально обещаю. Мы эту игру пройдем на все 100. Хард пройдем, надеюсь, мы пройдем хард. Потому что я, значит, не геймплейщик. Я не геймплейщик, если я не пройду хард. У Айнуры-то ничего такие титьки. Так, нам нужно еще найти один. Агузок, это от тебя так носками шманит. Да. Фу. А Димочка, Я вспомнила, есть кнопка бег, и можно убежать от шефа. Наконец-то до меня доперло. Ребята. Так, уже 8 на круг. мамочка всех накормит. Сейчас мы будем готовить тату. Папочка будет готовить. Ну там. Айнура! Дайте мне Айнуру! Я хочу Айнуру! Иди сюда, я Стас Борецкий, ёпта, бля. Я трезвый. А в парках городских тюльпаны зацвели. А в парках городских тюльпаны зацвели. Ребята, там протухший банан. Сейчас мы будем готовить фритату. Русский, английский. И видеокассеты. Айнура! Что? Чё, Молчаров? Нет, давайте посмотрим. Он обычный, а вот с ветчиной сыром хуйня. Ну как давайте посмотрим. Ребята, я на этом запишу. Да блин, где последний банан? Давай. Вот, помните, ребят, может я вот так вот, смотрите, делаю? Спартак чемпион! Вот так. Вот. Вот. О! Вот, вот. Только мне надо быстро. Нет. Вот туда. Вот клетку. Балки-то. Английский. Вообще топ. Так, нам нужен серый ключик. Полюбас. Это самый длинный ролик, который я делал вообще. У меня там шли видео очень коротко. Слышь, котлетосов нажарь. Нет.
Так, мне 100% надо где-то на туда. Вижу кассету. А здесь нужно бананы дать или что? Миша, дам. Мне нужно найти банан. А, вон там вот есть.